Приветствую вас на моем канале. С вами Таисия, Таро для мужчин. Предлагаю вам тему расклада «Ветер перемен». Что он принесет? Давайте смотреть, что принесет ветер перемен. Что принесет ветер перемен? Движение вверх, выход из какой-то ситуации. Да, это будет непростой какой-то выход. Нужно будет мало того приложить усилия, но и воспользоваться помощью другого человека. То есть есть такой момент, что самому подняться одному не получится. Здесь нужна помощь другого человека. Давайте посмотрим, что это за человек, что за перемены вас ожидают. Но однозначно, даже если сейчас непросто, сложно, то это все усилия будут вознаграждены. Позднее вы поймете, для чего это произошло и что это вам принесет в вашу жизнь, как она поменяется. Ветер перемен. Что он принесет? Что он принесет? Что он принесет? Знаете, широкий спектр эмоций принесет. От непонимания, куда двигаться, до воодушевления. Есть такой момент, что вы что-то вы не видите. Есть нечто скрытое, что оказывает влияние на вас. Есть что-то скрытое, что тормозит. Здесь как-то женщина влияет. Женщина влияет на вашу жизнь, на ваши эмоции, на ваше состояние. Вносит как будто какие-то помехи. Что за помехи она вносит? Что за помехи она вносит? Знаете, как сопротивление какое-то идет. Сопротивление, отдаление, подвешивание ситуации. Каким образом она это делает? Каким образом она это делает? Каким образом она влияет на ваши эмоции? Да, она как-то ограничивает однозначно. Здесь идут ограничения. Здесь либо создает такие ситуации, на которые вы повлиять не можете, и это вас стопорит, ну и создает некие преграды в жизни, некоторые проблемы, сложности. Да, движение идет, но оно очень медленное, не так, как бы вам хотелось. Хотелось бы легче, чтобы все шло, но нет. Как будто какие-то заморочки постоянно возникают, преграды, блоки. Что-то не дает двигаться вперед, прям тормозит. Так, ну давайте посмотрим, а кто же вам поможет? Кто вас вытягивает наверх? Кто вас вытягивает наверх? Кто вам помогает на вашем пути? Кто вам помогает? Открывает дороги.
Тот, кто вас любит. Тот, кто вас любит. Тот, кто хочет вашего развития. Да, здесь определенно идет помощь через другую женщину. Через другую женщину. Которая хочет вашего развития, хочет исполнения ваших желаний. Что это за женщина? Ну, четко идет здесь, что вы ее знаете, как будто глаза в глаза. И она как будто не для себя старается, а вам именно помочь хочет. Что это за женщина? Да, она прикладывает усилия, то есть немало усилий. Немало усилий прикладывает для того, чтобы вы вниз не скатились, что ли. Чтобы стабильность какую-то в жизнь вернуть и приумножить. Да, здесь объединение усилий идет. Объединение усилий. Но качели все-таки есть. 2 шага вперед, шаг назад. То есть качели есть. А есть какое-то неверие. Получится ли у меня подняться? Получится ли у меня выйти туда, куда я хочу? Есть колебания. Вот она как-то пытается, когда у вас подходит отчаяние какое-то наступает, да, вот она вас пытается из этого выдернуть, протянуть руку. Так, а что делать с той другой женщиной, которая вам палки в колеса вставляет? Что с ней делать? Ну, однозначно у вас перемены будут. Перемены будут. Очень важно рассчитывать свои силы. Браться за то, что вы понимаете, что вы можете преодолеть. Да будут какие-то изменения, которые от вас не зависят. Какие-то кардинальные изменения произойдут. Что это за изменения? Что это за изменения такие? Знаете, для завершения какого-то тяжелого этапа жизненного, да, непростого, наполненного переживаниями, страхами, болью, здесь как будто вам нужно найти золотую середину, либо найти источник внутренних и внешних ограничений. То, что вас ограничивает
внешние какие-то внешние обстоятельства и то, что в вас вызывает внутренний конфликт. Надо в этом как будто разобраться, найти какое-то решение верное для выхода из этого. Так, либо это само все завершится, либо это само все завершится. Нет, здесь придется побороться. Побороться с тем, что вас связывает, то, что вас ограничивает и внутри, и снаружи. Здесь за это придется побороться, само ничего не произойдет. Знаете, здесь женщина с виду может декларировать любовь. Женщина мечевая, холодная. Но это ложь. Это ложь. И борьба здесь именно вот с этой историей идет. Там, где есть обман, там, где есть предательство. Знаете, здесь человек прикрывается, может, любовью с целью что-то для себя взять, что-то для себя получить больше, чем положено. Вот как-то так. То есть здесь вот как будто нужно эту связь, эту цепочку разорвать. На что обратить внимание? На что обратить внимание? На что обратить внимание? Знаете, здесь что-то может выйти наружу, то, что долго скрывалось. Либо связь здесь может быть с эзотерикой, что-то такое, верховная жрица. Связь с какими-то тайными знаниями, что-то тайное, скрытое. Будут быстрые изменения, что-то вы увидите. Что-то вы увидите, это связано. Ну, какая-то семейная история, финансовая история. Женщина проявится по-другому, что-то выйдет наружу. Покажет себя во всей красе. То есть, если раньше она это не показывала, сейчас покажет. Как-то вы быстро увидите лицо. Так, а это вам вообще поможет на вашем пути? Как это отразится на вашем пути, на достижении желаемого? Знаете, уйдут некие перекрытия. То, что вам перекрывало дороги, то, что вам не давало выйти на какой-то новый уровень, перейти на новый этап, то, что вам не давало легкости в жизни. И когда человек живет, он сам управляет своей жизнью. Вот как будто было закрыто что-то для вас, вот это откроется для вас. То есть какие-то преграды, помехи уйдут с этими изменениями. Да, что-то может скрыться неприятное для вас, но это будет во благо в итоге. Ну и давайте посмотрим, как быстрее вообще пройти этот путь наверх, выровнять свою позицию жизненную. Вытянет ли вас тот человек, который наверху? Поможет ли он вам как-то выбраться? Приобрести уже более устойчивое положение в жизни? Вы в этом не должны сомневаться. Вообще прям ни на йоту.
Конечно, здесь и про взятие ответственности именно на себя. Я приду туда, куда я мечтаю, несмотря ни на что, несмотря ни на какие сложности, несмотря ни на какие преграды. То есть убрать вообще все как бы из своей головы, взять ответственность на себя и не сомневаться в своем решении. У вас все обязательно получится. Знаете, здесь по картам идет, как будто не имеете права даже сомневаться. Это железная воля, это четкое следование своему пути, ни шаг вправо, ни шаг влево. Знаете, как будто нет права на ошибку, нет права, отступить назад. Назад пути нет. И совет карт для вас. Совет карт для вас. То есть вот при таком раскладе все у вас будет замечательно. Но главное верить в себя и верить в то, что то, к чему вы стремитесь, все это достижимо. Все в ваших руках. Оно так и есть. И совет карт. Возможности вам будут приходить. Важно, чтобы вы видели в них ценность. Знаете, да, важно, чтобы вы их принимали, видели ценность и брали эти возможности. Они стояли в раздумьях, надо мне это или не надо. Но опять же, это идет изнутри, у нас какая-то решимость, когда внутри, да, вот я это хочу, и я это получу. Вот такое какое-то состояние должно быть. Это вас приведет к успеху. Да, вы быстро выйдете, будут перемены. Будут перемены. Знаете, как перезагрузка? Перезагрузка для счастливой жизни, наполненной жизни, для изобилия в своей жизни и благополучия. Так, послание магического оракула. Давайте посмотрим. Послание магического оракула. Начало. Если самую верхнюю пуговицу рубашки застегнуть неправильно, то и остальные будут застегнуты неправильно. Иногда ошибки в жизни – это следствие самой первой неправильно застегнутой пуговицы. Но мы всегда можем вернуться к началу и все исправить. И послание из будущего. Послание из будущего. Послание из будущего. Прислушайся к совету близкого человека. Он прав и желает тебе счастья, добра. Вот такой был расклад. Оставляйте, пожалуйста, обратную связь, как он с вами резонирует. Совпадает с вами, не совпадает, на сколько процентов. Кому нужен личный расклад, обращайтесь, пожалуйста, на WhatsApp. Номер я оставлю под видео. Вам я желаю всего самого доброго. До следующих видео. Пока-пока.